знаете, как я говорю обычно, когда мне задал один человек, который тоже русский, и мы как-то разговаривали, он говорит, как ты можешь воевать, убивать своих? Я говорю, я своих никого не убиваю. Я убиваю бандитов, которые пришли на нашу землю, которые пытаются беспредельничать, что-то у меня забрать, кого-то побить. Ну, так образно будем говорить. Поэтому я встал на защиту защиту своего дома, защиту своей семьи, защиту своих друзей, защиту просто элементарно людей, с которыми рядом я живу. Мы все, тут все, каждый человек, который находится тут, выполняет свою боевую задачу. И так же самое наши ребята-штурмовики, которые я должен поддерживать, максимально поддержать. Все у нас ребята, которые воюют, тут вот это герои. Ну, скажу честно, потому что приходить всякое можно. И страшно и все, но ребята идут, как бы там ни было. У нас крупнокалиберный пулемет до 12,7. Это, в принципе, довольно серьезный станочек, который и против живой силы, и против легко бронированной техники. Причем чем хитро? Выехал, внезапно отстрелял, отработал и убежал быстренько, для того, чтобы они тебя даже поймать не успели. Ну, я думаю, что активная фаза все-таки, мое мнение, ну, максимум это будет до февраля, максимум. Закончится активная фаза, то есть в этом, а война еще будет продолжаться, потому что у них ракеты дальнего действия. И тут, как ни кричи, они все равно будут это применять. Потому что я также убедился, что в той стране, в которой я родился, до такой степени они ведут подлую войну. То есть именно подло. Они не умеют воевать, они не умеют выходить на поле боя, действительно проводить какие-то спецоперации. Если ты проиграл, это воспринимаешь, что ты проиграл. Если ты выиграл, значит ты выиграл. Они начинают бить. По самым слабым местам этой школы это по нашему мирному населению. Вот. Поэтому, конечно, хотелось бы быстрее их выдолбить, чтобы люди хоть немножко хоть как-то, хоть как-то уже успокоились.